Всем привет из Питера, города, где даже дождь поет как мелодия. Что ж, сегодня эта мелодия будет под стать погоде. Мрачная, глубокая и очень искренняя. Речь пойдет об одном из самых самобытных музыкантов нашего времени. Настоящий рок-поэт, если вы понимаете, о чем я. Творчество его славится атмосферой, не придуманной, не картонной, а той самой, от которой в подвале на Лиговском проспекте становится одновременно страшно и хорошо. Лиризм – уникальное звучание, которое как хорошее вино меняется от альбома к альбому, но остается неузнаваемым. А начинал он, представьте себе, в конце 70-х у себя на родине в Австралии. В 23 года собрал команду, и многие знатоки сходятся на том, что это была одна из первых готик-рок команд в истории. И глядя на него тогда, голубоглазый, копна черных как смоль волос, густой баритон, лицо бледное и истощенное, все сразу поняли – вот он. Образцовый представитель нового жанра, и имя ему Ник Кейв. Ник Кейв – человек, который родился 22 сентября 1957 года в местечке с названием, которое выговорить с первого раза не всякий сможет – Уоракнабил, штат Виктория. Это вам не Сидней и не Мельбурн, это сельская Австралия, пшеничные поля, бесконечное небо и, представьте себе, дом полный книг. Отец Колин Фрэнк Кейв преподавал английский и литературу. Мать Доун работала там же в школе библиотекарем. И, что для нас с вами особенно важно, семья была строгой англиканской веры. Это потом выльется в эти библейские образы, вечные темы греха и искупления, которые мы слышим в каждой его пластинке. Теперь слушайте внимательно. Мальчику читали вслух не какие-нибудь там детские сказочки. Отец читал ему фрагменты из «Лолиты» Набокова и сцену убийства из «Преступления и наказания» Достоевского. Вдумайтесь только, в 8 лет. Достоевский и Раскольников с топором. Я, знаете ли, когда об этом узнал, сразу подумал, вот откуда этот взгляд, эта литературная глубина, это понимание темной стороны человеческой души. Не из музыкальной школы, а из великой русской литературы, между прочим. Так что мы с вами, можно сказать, с Ником Кейвом земляки по духу. Тогда же он пел в хоре собора в городе Вангарата, куда семья переехала, и тут снова эта линия: церковный хор, строгое воспитание, Библия, все это и Достоевский, и англиканские псалмы перемешались и дало тот самый уникальный сплав, который мы с вами так и ценим. А потом, в 73-м, молодой человек поступает в художественный лицей Коулфилд в Мельбурне, и представьте себе, он хочет стать художником, но судьба распорядилась иначе. Именно там, в этом лицее, он встречает Мика Харви, Трейси Пью и Фила Калверта. Тех самых людей, с которыми он создаст свою первую группу. И лед, как говорится, тронулся.
И вот что было дальше. В 1976 году Ник Кейв, как и полагается молодому человеку с художественным уклоном, поступил изучать живопись в Колфинский технологический институт. Но, знаете, музыка — это такая зараза. Если она в тебя попала, то никакими красками ее не вытравишь. Уже через год он бросил учебу, чтобы целиком и полностью посвятить себя музыке. И тут, в конце 1978 года, случается трагедия. Отец Колин Фрэнк Кейв погибает в автокатастрофе. Нику тогда было всего 19 лет. Я, знаете ли, когда думаю об этом, всегда вспоминаю свои молодые годы. Смерть отца в таком возрасте – это всегда катастрофа. Но Кейв позже признавался, что это случилось в самый запутанный, самый сумбурный период его жизни. И смерть отца создала, как он выразился, вакуум. И в этом вакууме, представьте себе, его слова вдруг начали обретать цель и смысл. Страшная вещь, но именно из этой боли, из этой пустоты выросло все то, что мы с вами слушаем. Тема потери, горя, поиска смысла в хаосе, все это пошло именно оттуда. Так что, дорогие мои, когда в песнях Кейва слышится эта надрывная, почти библейская тоска, знайте, у нее есть адрес и дата. А теперь вернемся чуть назад, в 73-й, в стены того самого лицея Коулфилд. Там Ник со школьными друзьями, Миком Харви, Трейси Пью и Филом Калвертом организовал свою первую группу. Назвали ее по-юношески наивно «The Boys Next Door». Играли что-то свое, местное. А в 78-м к ним присоединился гитарист Роуэн Говард. Вот это был уже серьезный шаг. Говард привнес в звучание ту самую мрачную, гнетущую атмосферу. Элементы постпанка и экспериментального рока. И группа, как говорится, зазвучала. В конце 70-х они активно играли в мельбурнских клубах, и надо сказать, что это была не просто очередная команда, а одно из самых ярких явлений австралийской панк-сцены. В 79-м у них вышел первый полноценный альбом. Критики его хвалили, но знаете, когда в тебе сидит зверь, которого надо выпустить, австралийской сцены становится мало. И к 80-му году ребята поняли, что они переросли локальные рамки и приняли решение, которое изменило все. Они переехали в Лондон. Но переезд — это не просто смена адреса, это всегда перемена судьбы. И группа, почувствовав новый воздух, решает сменить название. Появляется The Birthday Party. И это уже не просто вывеска, а манифест, день рождения как начало новой, более темной жизни. В Лондон вместе с Ником отправилась и его девушка, соавтор Анита Лейн. Она была не просто подругой рок-музыканта, а настоящей частью этого дьявольского механизма. Ее присутствие, ее тексты, ее дух чувствуются в тех ранних вещах. Многие потом скажут, Анита была музой Ника, и это правда. Но, как это часто бывает, долгие отношения, почти 10 лет, не выдержали ни гастрольного графика, ни наркотического тумана, ни того, что называют творческими разногласиями. Но об этом мы еще успеем сказать. А пока группа врывается на британскую сцену, и в начале 80-х они говорят как о самой жестокой живой группе в мире. Вы только вдумайтесь, в эпоху, когда панк уже казался институтом, эти австралийцы вышли на сцену, чтобы устроить не концерт, а форменное избиение. Ник Кейв не пел, он кричал, истязал свой голос, бросался в толпу, в обратную связь, в шум. Концерты были взрывной смесью постпанка, готики и откровенного театра абсурда. В 81-м выходит альбом «Молитвы на огне», а через год альбом «Свалка». Критики, которые еще помнили, что такое настоящий рок-н-ролльный ад, называли эти пластинки пугающими шедеврами. И это не преувеличение. Послушайте их сегодня, и вы услышите тот самый звук, из которого потом выросло все, и готический рок 80-х, и психобили, и дэт-рок. Эти две пластинки стали фундаментом для целого поколения музыкантов, которые хотели не развлекать, а ранить. Но
Как водится, даже самый яркий костер не может гореть вечно. К 84-му внутри группы накопилось столько творческих противоречий, что дальше ехать было некуда. Плюс проблемы с наркотиками и алкоголем, которые тогда были неотъемлемой частью этого мира. Группа распалась. Итак, история The Birthday Party закончилась, но из пепла, как это не пафосно звучит, всегда рождается что-то новое. Ник Кейв и верный его соратник Мик Харви, недолго думая, создают новую команду. И место для нее выбрали не где-нибудь, а в Берлине, в западном Берлине. Тогда это был странный город, отрезанный от всего мира, с его свободой и одновременно какой-то обреченностью. И название группа получила, я считаю, совершенно гениальное. «Плохие семена». Вы только вдумайтесь, семена, которые прорастут, но обязательно во что-то темное и прекрасное. В состав вошли люди, мягко говоря, не случайные. Немецкий гитарист Бликса Бергольд, вы его знаете по индастриал-группе Einstürzend and Bolton. Это люди, которые играли на отбойных молотках и листовом железе. Барри Адамсон из Magazine, британская школа, умный тонкий бас. И австралиец Хьюго Рейс. Компания подобралась такая, что соседи в Берлине, наверное, не спали ночами. И тут начинается то, что многие называют берлинским периодом. Длился он с 83 по 89 год, и знаете, что самое важное? Почти все участники, как и сам Ник, боролись с героиновой и алкогольной зависимостью. Это очень важно понять, дорогие мои, потому что музыка этого периода, она не прилизана, не отполирована. Она сырая, настоящая, готическо-блюзовая, и за каждым аккордом слышна эта внутренняя борьба, это тревожный, почти истерический оттенок. Это музыка людей, которые каждый день смотрели в пропасть. И вот в 84-м выходит дебютный альбом новой группы. Если вы помните старый добрый роман Джеймса Джонса «Отныне и вовек». Кейв перевернул название и получил совершенно иное. И здесь, дорогие мои, происходит чудо. Вместо того хаотичного, раздираемого панк-рока The Birthday Party мы слышим мрачные баллады. Блюз, госпел, фолк. Все перемешалось, но стало более структурированным, более лиричным. И библейские образы и истории о грешниках и святых, это все, что вынашивалось годами, вдруг обрело форму. Критики, знаете ли, встретили пластинку тепло, но я бы сказал так, это была не просто пластинка, это было предупреждение. Предупреждение о том, что в рок-музыке появился голос, который не собирается никому угождать. Brothers, I know it must sound absurd, but I can hear the most melancholy sound I ever heard. Walking cry, and you wanna cry. К 90-му году в истории нашего героя наступает перелом. А все потому, что Ник Кейв, во-первых, прошел курс реабилитации от героиновой зависимости. Слава богу, ведь многие тогда не выходили из этого живыми, а он вышел. А во-вторых, он влюбился. По-настоящему, без дураков, в бразильскую журналистку Вивиан Карнейро. И это сочетание чистая кровь и чистая любовь немедленно отразилось на музыке. Вышел альбом «Хороший сын». Обратите внимание на название. После всех этих из ее вечности, после мрачных баллад о грешниках, он вдруг называет пластинку «Хороший сын». Записывали ее в Бразилии, где солнце, где океан, где воздух другой. А сводили в знаменитой немецкой студии Ханза, той самой, где до них работали и Боуи, и Игги Поп. И сам Кейв потом говорил, я процитирую: «Думаю, The Good Son — это своего рода отражение того, что я чувствовал в начале своего пребывания в Бразилии. Я был там вполне счастлив, я был влюблен». Вы только представьте себе, дорогие мои, Кейв говорит, что он счастлив.
Это не значит, что он вдруг запел попсу, нет. Агрессии и той гнетущей давящей депрессии, что была на ранних пластинках, поубавилось. Песни стали спокойнее, многие это фортепианные баллады, где клавиши звучат почти как церковный орган, но без надрыва. Хотя мрачности, конечно, хватало, куда без нее. Просто мрачность стала не вопиющей, а какой-то взрослый, что ли. И сквозной темой на этот раз стали отношения отца и сына. Видимо, сказалось и то, что он сам готовился стать отцом, и то, что его собственный отец ушел так рано и так страшно. Композиции The Good Son, Sorrow's Child – это все об этом. Но, наверное, лучшая песня альбома, да и вообще одна из лучших песен Кейва – это песня «Рыданий». Название будто диагноз, музыка соответствующая, тревожные звуки вибрафона, маршевый ритм, перкуссия, похожая на нервные хлопки в ладоши. Казалось бы, сейчас мы заплачем. Но вот тут, друзья мои, Кейв нас обманул, потому что воспринимать эту песню всерьез как трагическую балладу совершенно невозможно. А почему? Потому что это диалог сына с отцом. Сын спрашивает, зачем мы плачем? А отец отвечает. И ответы отца, они такие странные, такие абсурдные, что я, слушая их первый раз, сразу вспомнил знаменитого папу Уильяма из «Алисы» Льюиса Кэрролла. Знаете, там, где ты лысый и старый, а так высоко. Вот примерно тот же градус абсурда, только на готический манер. И знаете, почему Кейв написал ее как диалог? Чтобы спеть ее дуэтом с Бликс и Баргельдом. Бликса поет партию отца, Ник сына, но их голоса, эти два низких баритона, так сливаются, так переплетаются, что сам Кейв потом смеялся. Многие слушатели даже не замечали, что песню поют двое. Представляете, два человека, а слышатся как один голос, который сам с собой ведет безумный разговор. Кстати, о семейных делах. В итоге с Вивиан Карнейро они поженились, и в 91 году у них родился сын Люк. Казалось бы, вот она гармония, но не тут-то было. Через 10 дней после рождения Люка у Ника родился еще один сын Джетро Лазенби. От австралийской модели Бо Лазенби. Такая вот петрушка. Отношения с Бо были краткими, и Кейв долгое время не виделся с Джетро. Брак же с Вивиан продлился до 96 года, но это, как говорится, уже совсем другая история. This is a weeping song, a song in which to weep, while all the men and women sleep. This is a weeping song. Ну что, друзья мои, если вам по душе то, что здесь звучит и мелькает, сделайте мне одолжение. Щелкните тот самый колокольчик и не поскупитесь на палец вверх. А если уши после просмотра требуют продолжения банкета, все мелодии, что прозвучали, собраны для вас в одном месте, в моей группе ВКонтакте. Заходите как к себе домой. Хочется напрямую в эфир что-то сказать, историей поделиться или видеороликом интересным? Добро пожаловать в мой телеграм-канал, там всегда на связи. И признаюсь по секрету, весь этот праздник жизни я делаю своими руками после трудового дня на одном лишь энтузиазме. Так что если считаете, что труд этот не напрасен и достоин грошика футляр скрипки, поддержать старину можно через Бусти, через ВК Донатс или просто кинув уголька в топку на карту. Все координаты, как водится, оставил на клочке бумаги под этим видео. Наступил 94-й год, и в этом году творческая биография нашего героя обогатилась альбомом, который называется «Впусти любовь». Красивое название, правда, но не обманывайтесь, внутри этой пластинки, как и всегда у Кейва, любовь соседствует с тьмой, а нежность с угрозой. И именно на этом альбоме появляется один из самых узнаваемых, самых, я бы сказал, знаковых символов Ника Кейва – песня «Red Right Hand». Вы знаете, когда я впервые услышал этот трек, меня пробирало до мурашек. Этот тревожный звон, этот зловещий орган, ритм, который накатывает как шаги за спиной. Но мало кто знает, что сам Ник поначалу сомневался в этой песне. Представьте себе, первый набросок родился во время джема в Мельбурне, где играли Ник, гитарист Мик Харви и барабанщик Томас Уайдлер.
Киев, как мне рассказали, сначала не придал этой музыке особого значения, мол, так, баловство. Но музыканты умные люди, они его переубедили. И тогда он начал сочинять на нее стихи, и стихи получились, прямо скажем, не менее впечатляющими, чем сама музыка. Многие исследователи его творчества пишут, что источником вдохновения частично послужил роман Стивена Кинга «Противостояние». Я грешным делом этого романа не читал, поэтому ничего внятного по этому поводу сказать не могу. Но вот о чем я могу рассказать, так это о загадочном названии. Red Right Hand, буквально красная правая рука. Но это, дорогие мои, если не учитывать контекст, потому что это выражение прямая отсылка к классической поэме Джона Мильтона «Потерянный рай» 1667 года. Старина Джон Мильтон, знаете ли, был человеком суровым и образованным, и он вложил эти слова в уста демона Велиала. Там в поэме падшие ангелы спорят, стоит ли им начинать войну с Богом. И Велиал говорит, мол, не стоит, потому что затея заранее обречена. И тут он упоминает мстительную карающую руку Всевышнего. The Red Right Hand. Исходя из этого, название песни у нас в переводах часто передают как «окровавленная правая рука». С эпитетом «окровавленная» я бы согласился, но с большой натяжкой. Красный цвет, конечно, отсылает к крови, к возмездию, но стоит ли метафору переводить так буквально? Мне кажется, слово «багровое» здесь подходит куда лучше. Багровое оно и крови отсылает, и звучит как-то торжественнее, древнее, что ли. И сразу наводит на правильные мысли. А еще знатоки пусть меня поправят, но мне всегда казалось, что в мильтоновском контексте райт значит не только правое, но и праведное, справедливое. То есть это рука, которая карает по праву, и вот этот двойной смысл, он у Киева, конечно же, работает. И что же у нас получается в песне? Обладателем этой багровой карающей длани становится некая кошмарная фигура. Она появляется на окраине индустриального города и не предвещает его жителям ничего хорошего. Она всемогуща и неотвратима, как божество, и одновременно коварна и опасна, как демон. И заметьте, дорогие мои, то, что у неискушенного сочинителя могло бы превратиться в банальную страшилку, у Киева становится настоящей поэзией, загадочной, неоднозначной по смыслу. He's a ghost, he's a god, he's a man, he's a guru. Well, I've heard his name all over this land, but hidden in his coat is a red right hand. Казалось бы, песня шедевр, таких немного. Но вот что интересно, дорогие мои. В чартах она, как говорят, нынче не выстрелила. 62 место в Австралии, 68 в Британии. Просто номер, который пролетел мимо радаров массового слушателя. И вот тут я хочу вам сказать одну важную вещь. Это как раз и есть показатель настоящей музыки. Та, что становится хитом в первую же неделю, часто забывается через месяц. А та, что проходит незамеченной для чартов, но застревает в сердцах, она живет долго. И у Red Right Hand судьба оказалась именно такой. Долгая, счастливая, полная неожиданных поворотов. Во-первых, это, пожалуй, самая любимая песня поклонников The Bad Seeds. Не случайно без нее не обходится ни один концерт. И Киев, он ведь это чувствует. Он выходит на сцену, и эта песня становится не просто номером из программы, а общим ритуалом, заклинанием, которое знают все от первого до последнего слова. А во-вторых, дорогие мои, эту песню с ее потрясающей атмосферой сразу оценили режиссеры. И тут надо отдать должное кинематографистам, они люди чуткие. Песня появилась в секретных материалах, где, согласитесь, такая музыка как раз в тему. Но особенно она прижилась во франшизе «Крик». В первом фильме, когда в городе вводят комендантский час, из-за сбежавшего убийцы этот трек звучит в оригинале. И, знаете, я не могу представить более подходящего саундтрека к тому, как страх разливается по маленькому городку. Во втором «Крике» мы слышим ремикшированную версию от диджей Спуки, а для третьего Кейв даже записал новую версию с другим текстом, где багровая длань обращается уже к девушке, намекая, что ее парень и есть тот самый кошмар. И это, знаете, в духе Киева. Он никогда не повторяется, даже когда возвращается к своей собственной легенде.
Но настоящая всемирная слава пришла к этой песне, когда ее сделали лейтмотивом сериала «Острые козырьки». Я, признаться, когда впервые увидел эти кадры, Бирмингем, 20-е годы, кепки, лошади, гангстеры, и вдруг этот тревожный звон, этот голос Киева, понял, что это попадание в яблочко, и сериал, по сути, привлек к творчеству уже не молодого, солидного, прошедшего через все Ника Киева, новую молодую аудиторию. Дети, которые родились, когда выходил Let Love In, вдруг открывают для себя Red Right Hand и идут дальше, слушают The Good Son, Henry's Dream, старые записи The Birthday Party, и круг замыкается. И вот, дорогие мои, наступает 95-й год. Год, когда с Ником Киевом происходит удивительная история. История о том, как певец тьмы, убийств и багровых дланей вдруг становится массовым. Не чартовым поп-певцом, нет, сохрани боже, но человеком, чье имя начинают узнавать те, кто никогда не переписывал на бобины The Birthday Party. А все потому, что радиостанциям, знаете ли, и в голову не приходило крутить его грозные и мрачные песенки. Слишком тяжело, слишком сумрачно, слишком Киев. Но в одночасье все меняется. Ник со своими дурными семенами, как мы их переводим, готовит к выходу новый альбом. И, казалось бы, ни в чем себе не изменяет. Название альбома «Баллады об убийстве». И он, представьте себе, действительно состоит из песен, в которых жестокие психи без устали, ну, вы поняли. Кто-то даже не поленился почитать, что в общей сложности на этой пластинке угрохано не менее 75 человек. 75. Это вам не какой-нибудь детектив на один вечер. И тут, казалось бы, после фильмов Тарантино кого такими историями удивишь. Но в том-то и дело, дорогие мои, что баллады Киева были не просто кровавые. Они были монотонные, тягучие, длинные. Слушателя, не понимающие английский, они уже к 5-й минуте могли утомить, несмотря на все ухищрения аранжировщиков. Это была музыка не для широких масс, а для посвященных. Но были в этом протяжном кровавом угаре две песни. Две песни, которые, хотя и не менее кровавые по содержанию, оказались более короткими и, что самое важное, очень и очень красивыми. Настолько красивыми, что когда наши люди, я говорю про слушателей в России, в Питере, в Москве, где тогда уже вовсю крутили эти записи, узнавали их содержание, и многие испытывали настоящий шок. Как же так? Такая красота и про такое. Но именно этим двум песням было суждено прославить имя Ника Киева в широких массах. Для этих двух боевиков, как я их в шутку называю, Киев заручился поддержкой двух дам. И дамы эти, надо сказать, совершенно разные. Первая – Пи Джей Харви. Альтернативная певица, женщина с характером, с голосом, который может быть и нежным, и режущим. Она в контексте творчества Киева смотрелась вполне адекватно. Тем более, что во время записи, как поговаривали, их с Ником связывали не только творческие, но и романтические отношения. В балладе «Генри Ли» она поет партию женщины, которую отверг мужчина ради другой. «Так не доставайся же ты никому», — решает героиня, закалывает Генри Ли ножом и сбрасывает труп в колодец. Текст, кстати, народный, на него уже писали песни разные фолк-певцы, но Киев придумал свою музыку, красивую и мрачную, где голоса двух певцов переплетаются, как ветви терновника. Это уже не просто баллада об убийстве, это настоящая маленькая трагедия. И вот, казалось бы, Пи Джей Харви — это органично, это в крови у Киева, но был в этом альбоме еще один дуэт, и вот о нем я хочу рассказать особо, потому что быть этой чудесной балладе, где дикие розы растут, главным синглом, если бы не сама идея, которая поначалу казалась совершенно безумной. Давнее желание Ника Киева спеть со своей землячкой из Австралии поп-дивой Кайли Миноуг. Вы только вдумайтесь, для нас, людей, которые помнят Киева еще по Birthday Party, это выглядело так же странно, как, скажем, дуэт Егора Летова с Жанной Фриски. Не сочтите за сравнение, но суть вы уловили.
И вот, дорогие мои, что сам Кейв рассказывал об этой истории. Я процитирую его, потому что он выразился точно. Я думал, черт, лучше бы она пела что-нибудь грустное и медленное. 6 или 7 лет у меня возревала мечта написать песню для Кайли. На протяжении этих лет я написал много песен, но ни одна из них не подходила, на мой взгляд. И вот, когда мы задумали этот проект, я наконец решил, что лучше, чем сейчас, момента может не представиться. Я думал о Кайли, пока писал песню, и в тот момент мне даже не было важно, согласится ли она спеть эту композицию или нет. Представляете, дорогие мои, 6 или 7 лет мечты. Кейв, который писал песни о грешниках и святых, о багровых дланях и кровавых балладах, он все это время думал о том, как пригласить поп-звезду спеть что-то грустное и медленное. Дальше лучше. Он послал ей пленку, и на следующий день, представьте себе, Кайли позвонила и сказала, что находит эту песню просто замечательной. Но вот что интересно, Кейв сам признавался. Когда менеджер Кайли услышал демоверсию песни, он сказал, что это безумие. Но Кайли сказала мне «да». Кайли на самом деле многим рисковала, взявшись исполнять эту песню, но в итоге все получилось просто замечательно. И ведь правда, друзья мои, рисковала. Представьте себе поп-звезду, которая на пике славы поет дуэтом с человеком, которого тогда называли крестным отцом готики. По сюжету песни героине Кайли повезло даже меньше, чем героине Пи-Джей Харви. Та хоть сама вершила суд, пусть и кровавый. А здесь она становилась жертвой, принесенной во имя сохранения красоты очередным безумным маньяком. И голос Кайли в этой песне, нежный, чистый, почти ангельский, создает тот самый жуткий контраст, который делает эту балладу бессмертной. Сингл вышел в октябре 95-го, и вот тут, дорогие мои, случилось то, чего никто не ожидал. Он сразу попал во всевозможные хит-парады, в Британии 11 место, а в родной для Киева Австралии добрался до второе место. Для человека, чьи пластинки никогда не крутили на радио, это был, знаете ли, триумф. Казалось бы, куда дальше? После такой пластинки можно либо повторяться, либо перевернуть страницу. И Ник Кейв перевернул. Причем так, что многие тогда схватились за голову. Всего через год выходит The Boatman's Call. И если Murder Ballads — это ночной клуб на окраине ада, то этот альбом — это пустая церковь на рассвете, где остались только рояль, голос и ты сам наедине со своими мыслями. Пластинка эта, дорогие мои, кажется абсолютной противоположностью тому, что было раньше. Гармоничные фортепианные аккорды, никаких индастриал шумов бликсы, никаких нагромождений. Ласковый баритон Кейва, он не рычит, не пророчествует, он словно разговаривает с кем-то, кто сидит рядом в полумраке. И тексты сплошь о любви. Не о той любви, которая ведет к убийству или искуплению через страдания, а о любви простой, человеческой, раненой, но от этого не менее сильной. Может даже показаться, что играет совершенно иной коллектив. Ребята как будто сняли свои черные плащи и остались просто музыкантами. Мик Харви здесь уже не столько гитарист-шумовик, сколько мастер тишины, а сам Кейв садится за рояль, и мы слышим его таким, каким, наверное, слышала только его муза. Потому что весь этот альбом, он о том, что происходило в душе Кейва после разрыва с Вивиан Карнейро, матерью его сына Люка. Это музыка человека, который потерял любовь и пытается ее осмыслить. И, конечно, главная жемчужина здесь — Into My Arms. Если вы спросите меня, что такое идеальная любовная баллада, я, наверное, поставлю эту песню. И дело не в громких словах. Кейв поет: «Я не верю в существование Бога, но я молюсь о тебе». Это такой ход, который может придумать только настоящий поэт. Признание в неверии, которое становится самым сильным признанием в любви. Когда я впервые услышал эту песню, я подумал, вот она, та самая нота, до которой мало кто добирается. Не надрыв, не пафос, а тихая, почти исповедальная интонация, от которой комок подступает к горлу. Не случайно этот диск был включен в авторитетный альманах «1001 музыкальный альбом», который стоит прослушать, прежде чем вы умрете. И знаете, я с этим абсолютно согласен. In my arms.
Oh Lord, into my arms. Oh Lord, into my arms. Oh Lord, into my arms. А жизнь, дорогие мои, тем временем шла своим чередом. И в 97 году, представьте себе, в Лондонском музее Виктории и Альберта, где обычно тихо, где говорят шепотом и разглядывают старые гобелены, происходит встреча. Ник Кейв видит британскую модель Сьюзи Биг. И, как он сам потом рассказывал, влюбляется с первого взгляда. В нашем возрасте мы уже и не верим в такие вещи, но вот вам факт. Поженились они в ноябре 99-го, и что для нас, людей, следящих за этим с самого начала, удивительно. Они вместе до сих пор. В 2000 году у пары родились близнецы Артур и Эрл. И Сьюзи, кстати, оставила карьеру модели и в 2014 году основала модный бренд The Vampire's Wife. И название, заметьте, взято из незаконченного книжного проекта мужа. Вот такая у них семейная гармония, когда искусство переплетается с бытом, а быт становится искусством. Но вернемся к музыке. Возможно, именно благодаря Сьюзи, ее спокойствию и любви, Кейв после выхода The Boatman's Call делает то, что должен был сделать давно. Он берет перерыв, идет в реабилитацию, борется с героиновой и алкогольной зависимостью, с тем, что мучило его еще с берлинских времен. И знаете, когда выходишь из такой борьбы чистым, это всегда слышно в музыке. В 2001 он возвращается с альбомом No More Shall We Part. И это уже не та обнаженная исповедь и не кровавый накал. Это что-то среднее, но на новом уровне. Звучание становится более прозрачным, местами почти торжественным. Слышно, что человек прошел через чистилище и вышел из него не сломленным, а просветленным. А потом в 2004 году случается двойной релиз. И вот здесь, дорогие мои, Кейв показывает масштаб. С одной стороны скотобойня, с другой лира Орфея. И эти два названия как раз и описывают весь его путь. Там, где мясо, кровь, тяжесть индустриального мира, и там, где поэзия, миф, небесная гармония. К середине 2000-х Ник Кейв — это уже фигура, скажем так, монументальная. И именно на пике своей карьеры Кейв делает то, что для человека его статуса выглядит как минимум неожиданно. Он создает сайт-проект, называется он Гриндерман. И это, знаете ли, не очередные акустические баллады и не сольные фортепианные вечера. Это возвращение к тому, с чего все начиналось. Гриндерман был задуман как более грубая, гаражная и, я бы сказал, первобытная версия его музыки. Минимум декоративности, максимум телесности, шершавый юмор и злость. Для автора, которого к тому моменту уже привыкли воспринимать как мрачного поэта в костюме, это выглядело не просто неожиданно, это выглядело освобождающе. Кейв как будто сбросил сюртук, надел старую кожаную куртку и напомнил всем и себе в первую очередь, что постпанк прошлое никуда не делось, что энергия сцены — это его родная стихия, и что он умеет не только страдать и пророчествовать, но и просто, как это называлось в молодости, драйвить. В период с 6 по 13 годы Гриндерман выпустили два отличных одноименных альбома. Я помню, как впервые услышал первый из них. Такая грязная, неэлектризованная музыка, гитары рычат, сам Кейв орет, матеря, и это не тот изящный матерок, который он иногда вставлял в баллады, а настоящий уличный, от которого стены трясутся. И при этом ни грамма фальши, потому что это не имитация молодости, это сама молодость, которую он, оказывается, никуда не дел, а просто припрятал на время.
Но после гаражной ярости наступает время, когда хочется не кричать, а слушать тишину. И вот в 2013 году, когда Гриндерман уже отыграл свое, появляется альбом Push the Sky Away. И это, дорогие мои, уже совсем другой разговор. Если вы ждали продолжения Murder Ballads или нового витка фортепианных баллад в духе The Boatman's Call, то первое же прослушивание вас, мягко говоря, озадачит. Потому что ребята приходят к звучанию, не похожему на все, что они делали раньше. И это не просто очередной поворот, это, я бы сказал, переход в новое измерение. Надо понимать, что в течение 90-х и начала 2000-х коллектив неоднократно ругали. Да, ругали, представьте себе, за излишнюю сентиментальность. И что еще обиднее, упрекали в том, что они пытаются вернуться к раннему стилю, который когда-то и сделал Bad Seeds популярными. Мол, ищите себя, господа. И кажется, эти упреки были услышаны. Но, как всегда, у Кейва реакция оказалась неожиданной. В альбоме вы не найдете привычных баллад, не найдете и резких рок-аккордов. Вместо этого лаконичные, почти прозрачные инструментальные аранжировки, тягучие, неповторимые композиции, которые текут медленно, как смола. И поверх всего этого голос Кейва, который уже не поет о грешниках и святых, не проклинает и не молит. Он размышляет о жизни, о времени, о том, что происходит с человеком в эпоху Гугла и Википедии. Вы только вдумайтесь. Человек, который всю жизнь писал о библейских образах и кровавых балладах, вдруг начинает песню со слов о том, как в интернете выкладывают фотографии обнаженной пирамиды. Это, знаете ли, совсем другой масштаб мысли. Вы знаете, многие рок-музыканты пишут книги, но, как правило, это или мемуары, или сборники текстов песен, или, в лучшем случае, необязательные романы, которые быстро забываются. Кейв же, как всегда, пошел своим путем. Еще в 89 году, представьте себе, он выпускает свой первый роман. Называется он, прошу прощения за мой французский, но так уж вышло, «И узре ослица ангела Божия». Название библейское, а содержание, скажем так, не для чтения перед сном. Музыкант, который всегда отличался сложными отношениями с религией, берет Ветхий Завет и превращает его в брутальную, жесткую повесть о немом юноше, выросшем в фанатичной общине с врожденным желанием отмщения за свою никчемную жизнь. Книга, я вам скажу, провокационная. В духе самого Киева, от нее одновременно и хочется отодвинуться, и не оторваться. А в 2009 выходит вторая «Смерть Банни Монро». И здесь уже история о бабнике и алкоголике по имени Банни, который после самоубийства жены пускается во все тяжкие. И знаете, что меня всегда поражало в этих книгах? Они написаны тем же самым языком, что и его песни. Тот же надрыв, та же мрачная красота, тоже умение заглянуть в самую темную комнату человеческой души и найти там что-то почти прекрасное. Но литературой дело не ограничилось. Кейв, оказывается, еще и сценарист. Причем не для каких-нибудь проходных картин, а для серьезного австралийского кино. Вместе с режиссером Джоном Хилкоутом он написал сценарий двух замечательных вестернов «Предложение» и «Самый пьяный округ в мире». И здесь, друзья мои, мы подходим к еще одной грани его таланта. Потому что к этим же фильмам Кейв вместе со своим верным соратником Уорреном Эллисом написал саундтреки. И вот о саундтреках я хочу сказать особо. Если вы никогда не слышали музыку, которую сочинили эти двое, вы многое потеряли. Это тягучие, гипнотические, пустынные звуки, которые идеально ложатся на кадры с бесконечными прериями, пыльными дорогами и людьми, у которых, как у самого Кейва, за душой только тьма и надежда.
Кроме упомянутых вестернов, они написали музыку к фильму «Дорога» с Вигго Мортенсеном, той самой экранизации Кормака Маккарти, где мир после апокалипсиса показан без прикрас. К фильму «Как трусливый Роберт Форд убил Джесси Джеймса» с Брэдом Питтом. Там, кстати, их музыка придает картине почти библейское величие. И к совсем недавним «Любой ценой» и «Ветреная река». Везде тот самый почерк, минимализм, напряжение, способность одной нотой создать целый мир. Но Киев не только сочиняет музыку для кино, но и сам появляется на экране. Самое знаменитое его появление в классическом фильме Вима Вендерса «Небо над Берлином», 1987 год. Берлин еще разделенный, холодный, полный ангелов, которые слушают мысли людей. И там, в подземном клубе, Bad Seeds играют два хита из ранних альбомов. Я помню, когда я впервые увидел этот фильм, я подумал, вот оно, идеальное попадание. Потому что сам Киев в те годы был таким же призраком, бродящим между небом и землей. А в 2014-м выходит документальный фильм «20 тысяч дней на Земле». И это, знаете ли, не просто фильм о музыканте. Это, как сказали бы сейчас, арт-объект. Кейв выступил его соавтором и сценаристом. И получилась не биография, а одна вымышленная, но абсолютно правдивая история одного дня из жизни человека, который прожил на Земле 20 тысяч дней. Там есть и архивные съемки, и интервью, и реконструкции, и разговоры с призраками. И все это о том, что значит быть творцом, когда ты уже не молод, но все еще полон огня. И напоследок, еще одна деталь, которая меня всегда умиляла. В фильме «Гарри Поттер и дары смерти», который снял режиссер Дэвид Йейтс, в одной из сцен звучит песня «Bad Seeds». Не какая-то специально написанная симфония, а старая добрая песня с альбома Abbator Blues. И эта сцена, где Гермиона и Гарри танцуют в палатке под эту грустную светлую мелодию, она, наверное, одна из самых человечных во всей Поттериане. И мне всегда казалось, что это очень правильно, потому что музыка Киева, какой бы мрачной она ни была, всегда говорит о главном, о том, что даже в самые темные времена остается любовь, надежда и, если повезет, песня, которая помогает пережить эту ночь. Forgive us now for what we done. It started out as a bit of fun. Here, take these before we run away. The keys to the gulag. Children, lift up your voice, lift up your voice. И вот мы подходим к пластинке, которая стоит особняком даже в такой нелегкой дискографии. К альбому, который многие называют самым печальным из всего, что создал Ник Кейв, и самым личным. Речь идет о Skeleton 3. Вышедшем в 2016 году. «Дерево скелетов». Название уже диагноз, но то, что стоит за ним, страшнее любой метафоры. Когда Киев и Bad Seeds работали над этим альбомом, случилась трагедия, которую не пожелаешь ни одному родителю. 15-летний сын Ника, Артур, погиб. Он упал с 18-метровой скалы недалеко от дома семьи в Брайтоне. Подросток впервые в жизни принял ЛСД, потерял ориентацию. Врачи сказали, что смерть наступила мгновенно, множественных травм головы. Но от этого, знаете ли, не легче. Альбом был уже почти готов. Киев на несколько месяцев отошел от работы, а когда вернулся, то кардинально переделал пластинку. И то, что мы слышим на альбоме, это не просто запись, это документ. Документ того, как человек пытается пережить невыносимое. Как он ищет слова там, где слов не существует. Позже Киев признавался в интервью, до этой трагедии он жил в восхищении собственным гением. Да, тот самый Киев, который всегда казался нам мрачным и самокритичным, признал, что было в нем и самолюбие. Но после гибели Артура это все рухнуло. Он увидел тщеславие своей прежней позиции и понял, отцовство, человеческая связь – это куда важнее, чем концепция художника. И это переосмысление целиком отразилось в музыке. На альбоме нет прямых описаний, нет песни вроде «Мой сын умер»,
но боль пронизывает каждую ноту, каждую паузу, каждый выдох. Голос Кейва здесь это непривычный баритон пророка. Это голос человека, который стоит на краю и пытается удержаться. With my voice, I am calling you. В сентябре 2018 года, через 3 года после смерти Артура, он запускает онлайн-проект. Называется он The Red Hand Files. Если вы помните, мы с вами говорили о песне Red Right Hand, о той самой багровой карающей длани из Мильтонова «Потерянного рая». И вот теперь это название обретает новый, совершенно иной смысл. Идея родилась из серии концертов-бесед, которые Кейв проводил в те годы. Представьте себе, вместо привычного рок-концерта он выходит на сцену, садится в кресло и отвечает на вопросы зрителей. Без модераторов, без цензуры, без защиты. Живой разговор. И этот формат так пришелся ему по душе, что он перенес его в интернет. Открыл сайт, где любой желающий из любой точки мира может задать вопрос. И этот вопрос, внимание, дорогие мои, попадает напрямую к Кейву. Без посредников, без редакторов, без фильтров. И он отвечает. Каждую неделю, уже который год подряд. Проект не монетизируется, там нет рекламы, нет платной подписки. Это не бизнес, не пиар, не очередной хитрый ход для продвижения альбома. Это просто общение. Чистое, нефильтрованное, человеческое. И знаете, что из этого получилось? Постепенно The Red Hand Files превратились не просто в рубрику «Вопрос-ответ», а в нечто гораздо большее. В колонку советов. В групповую терапию, в исповедальню, где люди со всего мира пишут Кейву о самом сокровенном, о своем горе, о потерях, о депрессии, о поиске смысла жизни, о вопросах веры, о том, что они потеряли детей, о том, что не знают, как жить дальше. И Кейв отвечает им с глубиной, с честностью, с той самой нежностью, которую мы раньше слышали только в его самых пронзительных балладах. Skeleton tree pressed against the sky. Темами 17-го альбома стали смерть и переосмысление жизни. Виной тому потеря сына Артура. Именно тогда Кейв начал работать над этим сборником, который вышел лишь спустя 4 года. А в мае 22-го случилась вторая трагедия. В возрасте 31 года умер его сын Джетро Лазенби через 2 дня после освобождения из тюрьмы Мельбурна. Джетро страдал шизофренией, причина смерти официально не раскрывалась. Но помимо того, в 21 году умерла Анита Лейн, а в 20-м мать музыканта Доун Кейв. Опыт переживания первой утраты помог Кейву справиться со второй, потому что он уже знал, что сможет пережить это. Музыкант говорил, что горе и любовь всегда переплетены. Если мы любим, то и горюем. Это сделка, пакт. Горе – это ужасное напоминание о глубине нашей любви. Ghosting dances in my head. В августе 24 года вышел 18-й студийный альбом. Называется он «Дикий Бог». И знаете, что сказал сам Кейв об этой пластинке? Он назвал ее радостной. Радостной и полной жизни. Представляете, друзья мои, тот самый человек, который когда-то пел о багровой карающей длани, о грешниках и святых, о смерти сыновей, он вдруг говорит о радости. И я думаю, это не поза, это не попытка угодить публике или сменить имидж, это результат. Результат всего, что с ним случилось. Кейв признавался в интервью, что после всех ужасных событий он почувствовал себя освобожденным. Понимаете? Когда мир сделал свое худшее, что могло с ним произойти, когда ты потерял 2 сыновей, когда пережил такое, что и врагу не пожелаешь. Дальше уже как будто нечего бояться. Дальше начинается жизнь, чистая, простая, каждая минута которой дар. Is either a remedy or there is none. And if there is none, never mind, never mind.
Я хочу закончить нашу долгую беседу о Нике Кейве тем, как он выглядит сейчас, в эти самые дни. Потому что, знаете, настоящий художник интересен не только тем, что было, но и тем, что с ним происходит сейчас. И вот, в одном из недавних ответов Кейв сделал признание, которое для многих прозвучало неожиданно. Он сказал, что больше не уверен в своей политической позиции, не относит себя ни к левым, ни к правым. Он видит мир, как он выразился, сломанным, но прекрасным. И считает своим моральным долгом чинить его, где это возможно, а не причинять дополнительный вред или ускорять разрушение. Вдумайтесь, дорогие мои, человек, который в молодости пел о такой тьме, что, казалось, сам приветствует апокалипсис, теперь говорит о починке мира. Сегодня Ник Кейв остается одной из самых влиятельных фигур альтернативной культуры, но это уже не та фигура, которая пугает родителей и восхищает подростков. Это фигура, к которой приходят за мудростью, за умением говорить о боли, не впадая в отчаяние, за способностью видеть красоту там, где, казалось бы, одни руины. Знаете, я часто думаю, в чем секрет его долговечности? Почему его музыка не стареет, а с годами только набирает глубину? И вот что я себе ответил. Кейв прошел путь от разъяренного панка до мудрого проповедника радости через страдания. Трагедии не сломали его, а трансформировали. Они открыли ему новое понимание ценности жизни и человеческих связей. И его творчество – это не просто набор песен и альбомов. Это честное отражение внутренних изменений художника, который научился находить красоту в сломанном мире. Но, пожалуй, точнее всего его роль описывает не критика и не награды, а реакция слушателей. Песни Кейва часто становятся для людей личными опорами. Кто-то приходит к нему через мрачные баллады и криминальные истории, кто-то через тихие молитвы, кто-то через киноработы, кто-то через письма Red Hand Files. И в этом, дорогие мои, и есть его долговечность. Он не предлагает простых ответов. Он не говорит «делай так и будет хорошо». Он умеет говорить так, что человек чувствует себя услышанным. А это, знаете, в наше время редчайший дар. Счастливо вам, оставайтесь на волне, и да хранит вас рок-н-ролл.